Последний вопрос хочу вам задать по поводу Кадырова. Все-таки уже несколько недель я вижу заголовки в СМИ, связанные с тем, что, кажется, Кадыров уже не так пользуется уважением или доверием Путина, не может получить у него аудиенцию уже какое-то время и вообще готовится к релокации в Объединенные Арабские Эмираты. Но благо в Дубае у него недвижимость и, судя по всему, бизнес. В то же время в Чечне появляется некая оппозиция режиму Кадырова. Очень интересно мне, какие связи могут быть на самом деле у Кадырова, на ваш взгляд, с Объединенными Арабскими Эмиратами? То есть пользуется ли он там тоже каким-то статусом, помимо того, что у него есть вот неограниченное количество денег, которые он в свое время получил, как он говорил, якобы от Аллаха? Нет, это только деньги. Никакой политической силы он не представляет. Он представлял какое-то звено для связи с Путиным, ну, вроде бы. Но на самом деле это просто зажравшийся, очень богатый человек, паразитирующий на дотациях из федерального бюджета Чеченской Республики. Но он там нужен только как источник денег, какой богатый землевладелец, квартировладелец и так далее. Никакой политики от него там ожидать не стоит. В местную академию наук его академиком не зачислят, как я предполагаю. У них все-таки есть представление о каком-то авторитете ученых, не таких, как Кадыров и его свита. Ну, а так, кто вместо него придет, какая там оппозиция, это все битва жабы с гадюкой, и пусть они между собой каким-то образом это все там урегулируют. И в кремлевские эти довольно мерзкие отношения внутри этой клики я вникать просто не хочу. Понимаю вас. Все-таки уточню на всякий случай. Кадыров по разным сообщениям в Дубае встречается с королями и шейхами. Это тоже за деньги? Ну, шейхов-то там очень много, а вот насчет королей я сильно сомневаюсь. Ну да, он везде выступает как руководитель одной из территорий, мало того, территорий в Российской Федерации, которая ввела у себя законы, фактически законы шариата, а не российские гражданские законы, наплевав на Конституцию, наплевав на все условности и нормы в стране, и там его рассматривают как, ну, вот такой посланец ислама, который занимается распространением исламской идеологии на чуждой территории. Да, с ним могут встречаться и вполне высокопоставленные какие-то деятели, но только когда воспринимают его в таком качестве. А если он потеряет свой политический пост, то кому он там нужен? Ну, нам остается только наблюдать за тем, как Кадыров, а я надеюсь, это произойдет, потеряет свой политический статус, свой пост и свою силу. В конце концов, это тоже еще один, ну, если называть вещи своими именами, как вы, собственно, и сказали, еще один паразит. Спасибо вам большое за то, что нашли время, за то, что называете вещи своими именами и говорите свое честное слово в нашем эфире. У нас на связи был востоковед и эксперт нефтегазовой отрасли Михаил Иванович Крутихин. До встречи в нашем эфире. Вам спасибо и всего доброго.